Вкусного всем! Готовим самое популярное рагу Кастилии. А столица Испании находится именно в Кастилии. Писта Манчека. Вообще история этого рагу восходит к временам начала возвышения Испании, к колониальному захвату Америки, когда появились такие продукты, как помидоры и перец. И поначалу это было рагу из лука, чеснока, помидоров и перца. Становясь богаче, испанцы начали добавлять туда кабачки, баклажаны, цукини. Затем овощное рагу стало мясным. В сельских районах добавляли свинину, а вершиной добавок стала колбаса чориз. Хотя можно и не добавлять мясные компоненты и приготовить вегетарианскую версию. А по ходу объясню, что и как. Весь перечень ингредиентов в конце видео и в описании к нему. Начнем с баклажана небольшого. Ему дольше подготавливаться. Вообще, все приготовление не будет долгим. И как любая народная кухня, будет простым. Нарежем кубиками которые пересыпем солью, чтобы удалить привкус горечи. А кому по вкусу, можете этот этап пропустить. Пока будем готовить остальное, пусть постоит минут 15-20. Затем не забудьте сполоснуть водой. В добавку к нему возьмем один небольшой цуки. Как я говорил, они появились позже в составе писта манчега. Но сейчас без хотя бы одного из них трудно представить это рагу. Можно взять и кабачок, но цукини предпочтительнее. Кабачок размяхнет и потеряет форму при недолгом, но основательном тушении. Нарежем кубиками и отложим. Следующий, наиважнейший ингредиент – чеснок. Около полууголовки чеснока. Испанцы – большие фанаты чеснока. Они его, можно сказать, почитают. Мы вот начали с баклажана, а испанка начала бы готовить это блюдо с чеснока. Когда знаменитость Виктория Бекхэм неудачно выразилась, что в Испании ей везде воняет чесноком, то тысячи испанцев возмутились. Чесноком не может вонять, чеснок благоухает. И как вообще можно готовить без чеснока? Чеснок нарежем очень мелко, все должно пропитаться этим запахом. Перец сладкий, пару штук, желательно разных цветов, для красоты. Удалив плодоножку, перегородки и семечки, нарежем его кубиком. Без перца не бывает никакого пистоманчека. Возможно, его едал Сервантес и решил назвать родину этого рагу и родиной Дон Кихота. Это исторический регион Ла-Манча. Лук тоже очень важный компонент, около 3-4 средних луковиц. Немало, надо как-то доказать, что это рагу испанское, а не только из американских продуктов. Нарежем кубиками и конечно же помидор. Его мякоть измельчим на терке. А чтобы шкурку не снимать, воспользуемся хитростью. Шкуркой к руке, слегка надавливая, измельчим все, что под шкуркой, а ее выбросим. Вообще для этого рагу существует две традиционные подготовки помидоров. Измельчение или снять шкурку и нарезать кубиками. В нашем случае томатное пюре создаст основу соуса рагу. И кстати его можно заменить на пассату. У нас есть рецепт на канале. Это суперовское томатное пюре, да и на весь год. Мясные продукты, прежде всего колбаса чариза, грамм 150. Это ароматнейшая из колбас в мире. Чеснок, перец, специи. Слегка острая, она как будто создана для готовки в таком рагу. Подчеревок или бекон. Помяснее. Грамм 100-150. Его, как правило, добавляют в повседневной сельской испанской кухне. Заодно и масло растительное не понадобится. Нарежем брусочками начнем тепловую обработку. На разогретую сковороду выложим бекон. На огне ниже среднего вытопим жир и поджарим его до хрустящей корочки. Не зажариваем сильно. Когда появилась корочка, жир сольем. Он нам затем пригодится. Ничего не пропадет. И добавим чоризо. Жарим пару минут до появления аромата и легкой корочки на колбасе. Удалим и бекон, и колбасу из сковороды, а на нее выложим лук и перец. Если делаете рагу без колбасы, разогрейте оливковое масло в пару ложек, и тогда тоже начинайте с лука и перца. Чуть подсолим, овощи тогда интенсивнее дадут сок. Огонь ниже среднего, тушим минут 10-15. После этого добавим специи. Они не обязательны, а чаще всего не все, а может быть что-то одно. Поэтому я по чуть-чуть орегана, тимьян, розмарин. Совсем чуть-чуть. Он и в малом количестве даст много аромата. Чеснок. Испанские ароматы пошли. Перемешали. Добавим протертые помидоры а также нарезанные цукини и баклажан. Не забудьте его перед этим ополоснуть и слить в воду. Добавим сахар. Его довольно часто добавляют, сладко не будет, а кислоту помидоров он сгладит. Далее тушение чуть дольше, 25-30 минут, под крышкой. Пока тушится, поджарим яичницу глазунью на том самом ароматном жире, что мы слили. Если делали без мясных продуктов, то на оливковом масле. Но вегетарианским это блюдо уже не будет с яйцом. Жарим на огне чуть выше минимального, чтобы белок свернулся, а желток был полужидким. За 10 минут до окончания тушения овощей добавим белое сухое вино, грамм 100. Мы добавляли сахар, поэтому кислота не будет резкой. Потушим с открытой крышкой, чтобы алкоголь выветрился. Вино, к слову, не обязательная добавка, но я обожаю в различных блюдах привкус вина. Тем более, что в Испании его частенько добавляют в писто манчег. Подсолим и, возможно, еще сахара добавим по вкусу. В самом-самом конце добавим поджаренные колбаски и бекон. Перемешаем и прокипятим буквально пару минут. У нас, к слову, есть еще одно испанское рагу, картофельное, лариоха. Но в нем нет помидоров, меньше перца, зато есть картошка. Рецепт есть на нашем канале. Подают писто манчега с яйцом традиционно, но не обязательно, и белым хлебом. Испанцы обожают пушистый белый хлеб. Долгие годы он был там дефицитом для широких масс при диктатуре Франка. Это ароматнейшая рагу, где все кусочки сохранили форму, цвет и вкус, не кислая, скорее легкая кислинка, и вкус щедрой осени. Попался кусочек чариза. Нямка. Приятного аппетита и любоен провечо. Спасибо, что смотрите рецепты канала Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы.